Здравия, котята! И сегодня мы будем делать реакцию на пестрые перо КВ. Цикаво, норм КВ числюка, чистюха. Что это? Хм, может, мышь слезла в какую-то грязь? Странно, конечно, Ну да ладно. Странное, но вкусное мясо. Пора в путь. Серия норм. Дымся Наступ. Долго же я бежала сюда. Осталось совсем немного. Как она? Нормально? Все хорошо. Трудное время не стало для племен. Ты прав, снеголап. тигровая звезда. На нашей территории была замечена бродяга. Ты прогнал ее с нашей территории? Да, она убежала на территорию ракушечного племени. Спасибо за информацию, Острогливый. Ты можешь быть свободен. Что хочешь делать дальше? Думаю, лучшим решением будет созвать собрание. Сарьорм, але тигровая тигрозирка назвала кот кота Билолап. А беллапс – имя новака, а вин походу воин. Тому ну погнали. Пусть все коты, способные охотиться самостоятельно, соберутся под скалой. Может, я зря сбежала из дома? Там была еда, любящий хозяин, вода. А Здесь нет. Я добьюсь принятия в племя. Пусть все коты способны охотиться самостоятельно. Как же мне это надоело. Кто ты такая? Что ты делаешь на территории солнечного племени? Я Маня. Я пришла сюда от как-то звезда. Ну, как сказать, в серии я мать ничего не зрозумела, но в целом нормально. І ще не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. І, і ми завершуємо цю реакцію на, о, на пестроє Піро КВ. Я випущу потім і інше відео, але поки що це все. Тому до скорих зустрічей.